за что я ценю. А у нее нет таких качеств, за которые я мог бы ее не ценить. Вежливая, очень культурная, общительная. Ну, не знаю, поэтому мы выбираем самых лучших. Хорошо. Ну, дай Бог каждому такой, как у меня жена. За все, за любовь, за это, всякие. За верное, за все, за здоровье. За любовь, за заботу. Чтобы любили друг друга. Вот самое основное. За любовь, за все хорошее. За уважение к себе. Самое главное – уважение. Не знаю даже, у меня нет второй половинки. За что надо ценить свою вторую половинку? Как вы думаете? Ну, я не знаю. За любовь, за ласку. А что еще?